когда-нибудь камень, омытый волной, превратится в прибрежный песок. Так тысячи дней, прожитых нами, становятся былью седой, про жизнь изменивший урок, настигшего нас цунами судьбоносных решений. В тот час подарила отчизну вторую нам судьба, пожалевшая нас. Протянул тихо руки коструя мне недавно среди друзей. Сколько там смеха и песен, и на душе уставший светлей. И нет одиночества, как мир все же тесен. Второе стихотворение. Я потерялась в мыслях о весне и улицах полузабытых, давно нехоженных, и повстречалась там с собой, вмиг помолодевшей, среди лепестков, уславших путь мой через вишневую метель, и капельки дождя в листве сверкающих умытой, и вновь очнулась у холодного окна. За ним лишь ветер и поземка ночная, седые нити снега. Я со слезами на глазах, с грустинкою счастливой, как археолог постаревший, нашедший после долгих утомительных раскопок, среди песка сыпучего воспоминаний, проблем назойливых, как мухи, в пластах времен прошедших, отрезок жизни прожитой, но не чужой, а собственной. Ночные странствия души, уставшей от потерь, освобожденной ненадолго от груза лет. И вот она, скользнув по лунному лучу, что моего окна коснулся, летит в миры иные, навстречу божественным видениям моим, на миг помолодев. Суховей, третье стихотворение, суховей сухие кустики срывает, те перекати поле, на немецком «Bleib treu», «Останься верным», называют люди иронично. Они на странников похожи, которых ветры перемен смещают во временах, в пространстве, как и нас с тобой когда-то. И стоя на ночном перроне, нам суждено искать тревожно за тенью облаков свою звезду. Быть может, она укажет направление. В вагонах душных сидя, вспоминаем мелькание ландшафтов прошлых, уже прошитых нами лет и реки, что из детства в жизнь нас вынесли. Их берега, что память наша бережно рисует, временем давно размыты, в них не войти, но если и войдешь, то уж другим, другие волны. Мы там почти забыты, свидетели лет детских наших, что помнили еще детьми, которым дарили леденцы, передавая привет родителям, теперь уже ушедшим в миры иные, ушли туда же. По прошлого полям бредем мы и ищем оборванные ветром корни, а он нас все дальше, выше поднимает к небу нам предназначенной судьбы. Спасибо.